деревне стояла тишина, лишь ветер шевелил сухие ветви старых берез, да где-то вдали лаяла собака. На краю деревни, возле заброшенного колодца, стояла маленькая девочка лет 6. На ней было старенькое платье, залатанное у рукавов, и большие ботинки, явно не по размеру. Она держала в руках кусочек хлеба и баночку молока. «Мама», — прошептала она тихо и постучала по краю колодца деревянной палочкой. «Мама, я уже принесла тебе еду. Ты ведь голодная, да?» Эхо ее тонкого голоса отразилось от стены и вернулось глухим отголоском. Девочка прислушалась, потом опустилась на колени, смотря в темноту. «Не бойся. Мама, я скоро приду к тебе. Просто дядя сказал, что мне нужно подождать. Когда вырасту». Слезы тихо блеснули в ее глазах, но она улыбнулась. Так, как умеют улыбаться только дети, верящие, что чудо обязательно произойдет. Старик, что жил неподалеку, часто видел ее там. Каждое утро, как по часам, девочка приходила к колодцу с куском хлеба и молоком. И каждый раз что-то шептала в темноту. Сначала он думал, что она играет, но потом понял, в ее глазах нет игры, только боль и вера. Однажды в деревню приехал мужчина на черном автомобиле, он был в дорогом костюме, но лицо усталое, как у того, кто видел слишком много одиночества. Это был Александр Михайлов, миллионер, который много лет назад уехал из этих мест и больше никогда не возвращался. Он хотел купить старый участок, где прошло его детство, чтобы построить загородный дом. Но когда он проезжал по улице, его взгляд остановился на девочке у колодца. Она сидела на земле, держа в руках пустую баночку, и шептала: «Мама, я все съела сама, прости. Завтра принесу тебе побольше». Александр вышел из машины, подошел ближе. «Девочка, что ты делаешь здесь?» — мягко спросил он. Она подняла глаза, огромные, голубые, будто небо после дождя. «Маму жду». «Она внизу», — мужчина нахмурился. «Внизу? Ты имеешь в виду в колодце?» Девочка кивнула. «Да. Дядя сказал, что мама упала туда, но она жива. Просто спит. Я ношу ей еду, чтобы не умерла». Мужчина почувствовал, как по спине пробежал холод. Он посмотрел в темную глубину колодца. Там стояла тишина. Только ветер шевелил веревку, на которой когда-то висело ведро. «Как тебя зовут?» — спросил он тихо. «Лиза», — ответила она. «А вы кто?» «Просто прохожий», — сказал он, стараясь не показать тревоги. «А кто тебе сказал, что мама там?» «Дядя Петр. Он живет вон там, за рекой. Он нашел мамину куклу и сказал, что она упала ночью. А потом он мне дал хлеб и сказал, если будешь приносить, мама проснется». Александр почувствовал, как сжимается сердце. Он достал телефон и вызвал полицию. Через час к колодцу приехали люди, спасатели, следователи, они осторожно спустили фонарь вниз, и все замерли. На самом дне колодца лежала женская фигура, холодная, без движения. Один из спасателей выдохнул: «Да, Господи, она здесь уже давно». Лиза стояла рядом, не понимая, что происходит. «Она спит?» — спросила она, держа хлеб в руках. «Я же приносила ей молоко». Александр наклонился, обнял девочку. Он не знал, что сказать. Слова не имели смысла, когда рушится мир 6-летнего ребенка. Позже стало известно, что ее мать умерла несколько недель назад. Отец давно ушел из семьи, оставив их одних. А сосед, тот самый дядя Петр, все это время обманывал девочку, чтобы она не рассказывала никому, что слышала в ту ночь, ведь именно он был виноват в смерти ее матери. Когда его арестовали, он молчал, только сказал, что она все равно бы умерла. У нее никого не было. Александр стоял у колодца долго. Ветер трепал его пиджак, а в голове звенела одна фраза, сказанная девочкой: «Мама, я уже принесла тебе еду». Он не мог уехать. В ту же ночь он пошел в детский приют и написал заявление: «Прошу оформить опеку над ребенком. Лизой Ивановой». С тех пор прошло полгода. Особняк, где он жил раньше, стоял пустой. Александр переехал в ту же деревню, где все началось. Каждое утро он выходил во двор, а навстречу бежала Лиза. В руках кукла, в глазах улыбка. «Папа, я налила тебе чай?» — кричала она. Он улыбался. Теперь это слово «папа» звучало для него как чудо, как новый смысл жизни.
Иногда они вместе проходили мимо старого колодца. Лиза останавливалась, ставила у края цветок и шептала: «Мама, у меня все хорошо. Я не одна». Александр стоял рядом, держа ее за руку. Он больше не был миллионером. Он просто был человеком, который нашел то, что искал всю жизнь — семью. Однажды вечером он сидел у окна, смотрел, как Лиза рисует солнце и дом. Она спросила маму: «А мама нас видит?» Он кивнул. «Конечно, видит» и улыбается. Девочка улыбнулась. «Тогда я завтра нарисую ее рядом с нами». Снаружи снова зашумел ветер, и где-то далеко эхо тихо откликнулось в старом колодце. Словно сама мать отвечала: «Спасибо, что ты рядом». Александр посмотрел в небо. На нем мерцали звезды, такие же светлые, как глаза той девочки, которая когда-то постучала в колодец, думая, что там ее мама. Теперь она знала: мама в небе, а здесь рядом тот, кто стал ее отцом, и, может быть, именно так и выглядит настоящее чудо.